Окс, Ариана Фокс. Всем привет, друзья! И сегодня я снимаю рецепт от каши, который понравится любому ребенку. И для этого нам понадобится 3 яблочки и 1 литр воды. Ну что ж, мы начинаем готовить. Поехали! Итак, начинаем готовить. Нам понадобится 3 яблока, литр воды, кастрюля, доска, нож. Берем яблоко, вместе с кожурой нарезаем его на тонкие ломтики. И выкладываем в кастрюльку. Проделываем это со всеми остальными яблочками. Итак, мы нарезали 3 яблока тонкими дольками вместе со шкуркой. И сейчас мы заливаем их 1 литром воды. 1 литром воды. Ой. Так. Прям в край. И ставим на небольшой огонь на 30 минут. И накрываем крышечкой. А все 30 минут на газе, да? Да, 30 минут на маленьком. На маленьком газу. Так, ну когда пройдет 30 минут, мы вам покажем, что у нас получится. Пока. Итак, прошло 30 минут. Мы выключаем газ. Наше лекарство практически готово. Вкусное лекарство. Теперь нам нужно взять сито, чашку. Не совсем горячий. И аккуратненько выливаем. Это вылить. Так. И вот этот концентрированный яблочный компотик вам нужно давать ребеночку в теплом виде в течение дня. Конечно, от бронхитного кашля он вас не спасет, но от легкого простудного кашля вполне поможет. Да. Не болейте, будьте здоровы. Ну что, мы будем пробовать, когда она остынет? Обязательно. Ладно, когда она остынет, я попробую это. Пока. Так, ну вот что у нас получилось. Тепленькое, я попью. Он очень вкусный, похож на яблочный компот, только без сахара. Вкусный. Вам очень понравится, но сделайте такое. И если вам понравилось это видео, ставьте лайки. Также ставьте лайки, если хотите вторую часть, где я буду готовить второй вариант из банана. Ну а с вами была Ариана Фокс. Люблю вас. Окс, окс.